Привет. Оно сегодня вот такой вот банк, потому что я все-таки заболела. Это остатки. Это жареная колбаска. Купила такая фигня. Яичко, хлебушек поджарила и сырочек. Очень вкусно. Очень вкусно. Мне кажется, я есть особо не хочу. Выпила таблетки. Сейчас мне надо... и чай с медом и лимоном. Мамблей. Пришла в зал, потому что здесь попрохладнее. Вот. Собственно говоря, что я делала, я спала. Не снимала тоже, потому что спала. Прям. Я думаю, что сегодня с утра не встану. Не, нормально. Нормально. Даже такое бодрячком. Обычно, знаете, с утра так раскачиваешься. Сейчас, конечно, болезни другие, не как вот мы раньше болели. По-другому все. Раньше... Сейчас все по-другому. Ну, конечно, всего хлебушек. Ну да, я когда болею, я позволяю себе такую херню. В виде хлеба. Что мне так странно, я не понимаю. Я гундошу, но нос у меня вроде бы дышит. Каши там настолько нет. Периодически единственное, что чихаю. Температуры как таковой у меня тоже нет. Но мне хреновенько. Это что это? Вот так. Это моя запрещенка. Сливочного сыра вот такого захотелось. Многовато. Гундош пипец. Что снимать сейчас? Блин, ну, к сожалению, да. Воскресное шампанское опять отменяется. И тут, кстати, таблетки пью. Вкусно. Ну, домашние яички уже. Видите, какой желток. Вчера еле отработала. Еле отработала. Вчера уже напилась таблеток. Лежу такая в кровати в обнимку с ноутбуком. Кого могла, посылала на понедельник. Да. Эти сейчас резвились. Вон она. По верхам. Мозги где-то в отключке, у меня такое ощущение. У меня нормально, нормально. В понедельник я должна оклематься. Да, обязана. Посмотрим, что будет. Ну, тут вроде какая-то так загорелая, да? Вчера пятница была. Я понимаю, что меня все, меня прибило. Какая вчера была классная погода. И солнце, и вот это вот уже прохладка какая-то. Просто. Время, кстати, 2:30. 14:25. Туда легла. Ой. У меня такое ощущение, как будто у меня вот все в носу. Вот в носу как будто.
Сейчас я сейчас врублю какой-нибудь фильмец под него. А то что-то вывернулось так. Не проходит. Что-то я многовато это херанула. Сливочного сыра. Ой, мамочки. Ну что, приготовить, может, супчика какого-нибудь приготовим? Как вы думаете? Хотя только недавно его доели. Майонез захотела. Ну, что майонез, если вот этот сыр есть? Да? В общем, какая-то херня. Сейчас вам показываю 9 градусов и дождь. Какая вчера была классная погода. Ну, ничего. Ну, ничего, ничего. Всё, кстати, сейчас пропылесосю попозже. Ну что? Ну так. Не мыть ничего. Тут так вот чисто пропылесосить полы. Я где-то увидела, что прежде чем мыть полы, полы по пылесосам пройдитесь. Приятнее мыть потом. Ну, особенно если есть живность. Погода вон пипец. Ой. Брат все уехал вот тут. Значит, туда брата мне идти, блин, 10 минут. Ну, причем, сяду в машину, что поеду, маску надену. Его живность кормить. У Бушки какую-то попеломку, что ли, нашла, типа. Ну, я запомнила, где. Если еще свет включу. Очки одену и посмотрю, что у тебя там. Ой. Короче, ребят, колбасит меня просто не по-детски. Сейчас берегите себя, берегите свое здоровье. Ноги, голову. Пейте витаминки. Главное, не болейте. Я видосик один снял, как эти. Ну, там, правда, телевизор работал. Я посмотрю, как. Ну, сюда подкреплю. А вчера кашу делала. Ну, что снимать, как кашу ем. Геркулесовую молочную кашу вчера прям хорошо пошла. Ну, я, правда, от нее бегала, пипец. Ну, что? Это, я думаю, из-за таблеток. Вечером как навернула кашки горячие. С сливочным маслицем. Ой. Ой. Блин, Коля хотел записываться, ногти делать. Куда сейчас, блин? А что не лялька маленькая? Ну, как маленькая? Год 4. Маленькая. Я к тому, что не агу-агу. Вот. Ну, походим пока так. Что делать? А что делать? Цветы с балкона уже перетащил сюда.
Целый день это «Криминальную Россию» смотрю. Старые выпуски. Мне нравится, как там 80-е года, там 90-е, как мы жили. Трюмо, не трюмо, зубы, не зубы. Ой. Разорвала, блин, желток. Порвался. Чай точно не хочу. Не хочу. Нарезку покупала. Захотелось этой нарезки. Это невкусная. Такой вот тухлый мукбанг. Еще вот такие колбаски у меня. Я их так разрезаю, потому что они надуваются. Еще одно яичко осталось, и хлебушек один. Лимон уже, мне уже второй лимон съела. Ну, как съела, с чаем имею в виду. Ну, вчера целый день на лимоне. И сегодня на капуцу похоже. Я говорю, горло не болит, кашля нет. Ну, сопли, насморк может быть немножко, вот сопли, немного. Ой. Антибиотики, ребят. Что делать? Ну что? Ну, как раньше, парацетамол, прям таблетки я покупал, не покупала и там другие парацетамол, да, от температуры. Я помню, прям вот пила много-много чая, пила вот этот парацетамол. Я прям хорошенько так потела прям. Мне 2-3 дня, и я как огурец была. Сейчас такого нет. Я даже вот внутри сама чувствую, что немножко по-другому сейчас. Вот прям по-другому. Тут прохладно. У меня с утра было прохладно в спальне. Сейчас прохладно с этой стороны. В зале. Ой, я лежу. Кнопа пришла под одеяло, легла ко мне вдоль меня. Моня сюда на грудь лег. Ухо торчит. Бучка тоже попросилась. Вот так вот легла, я ее глажу. Ну, короче, все втроем тихонечко так смотрели. Мне кажется, я дремала. Смотрели телек. Так что так вот, ребят, ладно. Пошла я ложиться дальше. Так что не болейте, пожалуйста, берегите себя, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, комментарии. Вот, вместе мы сила. Все, ребят, давайте, пока. Я могу понять. Я просто пытаюсь разобраться, что произошло. Что было сказано. Что именно могло вывести вас из себя. Да, думаю, возможно, какие-то слова задели вас, разозлили или сильно расстроили. Из-за этого вы решили сделать то, что сделали. Расскажите об этом. Я сейчас не готов понять во все эти детали. Все-таки я заболела. Почему? Я просто не готов. Почему-то болеть люблю. Нет, я просто не готов. Страшная собака. Страшная. Вы что там делаете? У нас так странно, у нас батарея
Уже 3 дня вода течет. Отопление дома тепло очень, но вот это вот 3 дня. Представляете? Ладно, сейчас будем завтракать, обедать. Таблетки выпила. Скоро начнем.